города Николаева на площади Ленина, а также площади Героям-Альшанцам проходила бессрочная акция пророссийских настроенных граждан. Вчера в районе 18 часов группа активных молодых лиц приблизилась в количестве 50 человек к обл. администрации некоторые из активистов стали высказывать намерения о нарушении общественного порядка. В кубол администрации были подтянуты сотрудники органов внутренних дел для обеспечения охраны общественного порядка. Буквально через два часа была совершена попытка проникнуть в помещение обл. администрации. Таких попыток было три. Также во время силового, силовой попытки проникновения этими гражданами были использованы петарды, а также после, как мы установили и изъяли один из таких предметов, это газовый баллончик, к которому была примотана петарда для того, чтобы эффект взрыва был более значительный. После того, как несколько попыток было со стороны этих агрессивно настроенных граждан неудачной проникнуть в обл. администрацию, с другой стороны площади собрались граждане города, которые были недовольны такими действиями и, скажем так, не разделяли мнение по поводу высказываний, которые высказывали пророссийское настроенные граждане в результате чего ближе к 11 часам ночи возникла довольно-таки сложная ситуация, где с одной стороны находилось около 100 пророссийских настроенных граждан, которые подошли к уже ранее существующему палаточному городку, при этом размахивая флагом Российской Федерации с другой стороны были, скажем так, небезразличные граждане к этой ситуации, в количестве 500 человек, сотрудники органов внутренних дел выстроились посередине, дабы не допустить возможных силовых столкновений между противоборствующими сторонами. Пророссийские настроенные граждане стали провоцировать более открыто, Своими действиями, возгласами, оскорблениями в противоположную сторону, в результате чего произошли стычки, органы внутренних дел постоялись локализировать конфликты, были задержаны граждане, как с одной, так и с другой стороны которые участвовали в противоборстве, противоборствовании. В результате также этих событий был снесен палаточный городок, после чего пророссийско настроенные граждане покинули место пикетирования, площади. И уже после того, как все успокоилось, следственно-оперативная группа документировала место, где находились, скажем так, защитники палаточного городка, то есть пророссийские настроенные граждане. В результате чего, вот, хочу вам предоставить, были изъяты некоторые предметы. В данный момент сейчас... Работает у нас созданная следственно-оперативная группа во главе с начальником следствия УВД Николаевской области. Сейчас просматриваются все видеоматериалы, которые документировали наши криминалисты, а также те материалы, которые были выложены в интернет, в изданиях. Пользуясь случаем, обращаюсь к вам, если есть возможность максимально предоставить нам информацию для того, чтобы, э, так как мероприятие было масса, участвовало в общей сложности около 800 людей, нам необходимо изучить, проанализировать, обработать действия. Э, для того, чтобы легли они в доказательную базу действия тех агрессивно настроенных и проживающих к нарушениям общественного порядка гражданам, для того, чтобы у нас были объективные и непоколебимые доказательства совершения их преступления. Когда возникла, скажем так, серьезная опасность о том, что произойдет физический конфликт между противоборствующими сторонами, то пророссийские настроенные граждане стали выдергивать эти флаги украинские, древки ломать пополам и в дальнейшем они пытались, хотели их использовать в качестве орудий по нанесению телесных повреждений. Ну, они не успели это сделать, испугались, бросили и убежали. И такое количество вот этих древок, палок у нас еще изъято, очень большое количество, просто оно здесь не поместилось. А помимо этого, да, действительно, изъят еще один топор, 25 фрагментов металлических труб, два ножа, два предмета, похожих на револьвер. Вот они здесь представлены. Один предмет, похожий на пистолет, не револьвер, а именно пистолет. И также пневматическая винтовка с оптическим прицелом. Это то, что вот, э, было изъято с места происшествия. Э, по э, первоначальному попытке проникновения в обл. администрацию были задержаны четыре гражданина. Все они являются жителями города Николаева. Э, данным э, их они были опрошены, установлены их Данные, место жительства подтверждено, от них отобраны расписки о, о том, что они э, добровольно будут э, сотрудничать с, с, со следствием, и данная информация э, вместе со сотрудниками службы безопасности, как я говорил, вместе совместно будет с ними э, о их причастности отрабатываться. Непосредственно в обеспечении охраны порядка принимала 180 человек, плюс еще 60 человек у нас находились в резерве. То есть мы изучая и анализируя те, те события, которые проходят в восточных регионах по действиям сепаратистов, поэтому с этой целью мы имеем для этого резерв, для того, чтобы они могли оперативно реагировать и по возможности препятствовать возможным активным действиям сепаратистско-настроенных граждан. Сотрудники милиции не пострадали, кроме средств личной безопасности, а также средств наручники и резиновые палки, больше ничего не задействовало, даже не задействовался газ мы действовали в рамках закона. Данное, я уже неоднократно говорил, убрать этот палаточный городок и запретить проведение там этих акций, которые явно э, вызывали агрессию в обществе, можно только э, по решению суда. Мы правовое государство. Нельзя пользоваться законом джунглей. Кто больше, тот и прав. Вы можете себе представить, если бы Наши бы сотрудники повели бы себя по-другому, и те 100 человек, которые были с одной стороны, и 500 человек с другой стороны были бы. У нас бы были бы сейчас не 11 потерпевших, а 100 потерпевших с одной стороны, и человек 100 с другой стороны. Нам это надо было? Мне это лично, как начальнику УВД, не надо. Вчера было э, более, наверное, 20 или 30 различного рода дезинформации, сообщений о том, что там... 20 автобусов едет из Одессы, там, 5 автобусов едет из Херсона. Есть большое передвижение групп, подтягивающихся оттуда и туда. Я вот поэтому вам и говорю, что где-то милиция не могла возможность сработать так, как, может быть, классически это положено, именно из-за того, что вот такая масса информации, которая звучала, она мы понимали, что она дезинформация после того, как ее проверяли. Но для того, чтобы остановить 20 автобусов, мне необходимо было перебросить срочно около 20 человек э, в район Варваровского моста, потом перебрасывать в район э, со стороны Херсона. То есть э, личный состав, средства были разбросаны, потом направлены в другие районы, где нам говорили, что там собирается около 50 человек. Естественно, наша задача была не дать возможность, чтобы они пришли и из тех 50 кучки человек, которая там э, штурмовала была администрацию, превратилась в тысячу человек. Естественно, личный состав был э, по разным частям, с различными задачами, с различными э, поставленными задачами был рассредоточен. На блокпостах, на районах э, и везде. Поэтому, соответственно, если бы это было локальное происшествие, и мы знали, что вокруг все ничего не происходит, тогда я мог апеллировать теми сотрудниками, и, как вы говорите, на месте хватать, сажать, развозить. Но, знаете, хочется одно, а на деле получается совсем другое, к сожалению.